Ага, точно. А на нет, иди по дорожке, сломай сервочку. Давай! Я пробею. Да давай уже! Давай, давай. Лови! Даша, давай ты! Все, давай, садись. Зачем ты шел? За красный. За красный. А, что? А как надо выплывать? А що ви граєте? Я пошел. Чё? Смотри, хай вот диви. Тяне її. Малышня! Уже не вообще. Ой, А Полина будет? дайте мне хороший. Да, я белая. Не хочешь чуть-чуть побегать? Я в лицо не разрешаю кидать. Да. Я! Хочешь рисовать? Нет, я решила, что пошли на площадку. Ладно, мы тогда пошли покупать. Есть у вас такой стакан? Давай, не помню. 20 гривен на курировку. Не-не-не, голову положи, это не игрушка. Я говорю, это не игрушка, давай. Давай, давай. Не попал. Ой, какие люди в Голливуде. Она сказала Саша или Даша?
10. 9 будет. На руке цветочек позвать. Да. Ты можешь подойти сюда и подойти туда? Все, хорошо. Да, да, да. Вот так. Нет, Сейчас я опять съеду, я знаю. Ниночка, делай, пожалуйста, для Полины татуировку. Черно-красный или черно-красный? Давай. Капец, да, я не знаю, когда удивишь, я не знаю, что он без денег купил. Какой был капри, вообще классный. Сейчас я съеду. Ой, ой. Ай, погоди, съехала. Вот нормально поехала. Очень здорово. Я не даже. Я так запущу. Давай, запущу. Давай. Я хочу. Ну, смотри, как девочка. Ну, давай с ним за ручку, я вас снимаю. Ну, просто я больше... Это всего лишь горка, а не ступень. Я раньше боялась, когда маленькая была. А уже